Подготовка к Сочи. Второе задание. В 3 группах 70 учеников. Из них 27 занимаются в драм-кружке, 32 поют в хоре, 22 увлекаются спортом. В драм-кружке 10 учеников из хора. В хоре 6 спортсменов. В драм-кружке 8 спортсменов. И 3 спортсмена посещают и драм-кружок, и хор. То есть эти 3 ученика и спортом занимаются, в драм-кружок ходят и в хоре поют. Нужно ответить на следующие вопросы. Сколько учеников не поют в хоре, не увлекаются спортом и не занимаются в драм-кружке? Сколько учеников занимаются только спортом? Сколько учеников посещают драм-кружок и поют в хоре, но не увлекаются спортом? Сколько учеников посещают драм-кружок? Ну, давайте воспользуемся условием задачи. Так, у нас есть 3 спортсмена. 3 спортсмена, которые посещают и драм-кружок, и хор. Получается, драм-кружок, пересечение будем рассматривать, хор и спортсмены. Этих учеников у нас 3. Так, теперь воспользуемся 10 учеников из хора в драм-кружке. В драм-кружке 10 учеников из хора в драм-кружке. Так, получается у нас пересечение драм-кружок и хор. Так, 10 учеников. Но мы оттуда должны отнять 3 спортсмена, которые посещают все 3 кружка. Это получается 7. То есть и в драм-кружок ходят, и в хоре поют 7 учеников. Дальше у нас в хоре 6 спортсменов. 6 спортсменов. Хор, пересечение спортсмен, двух множеств будем находить. 6 спортсменов и минус 3 ученика, которые занимаются во всех 3 кружках. Это будет 3. Следующее у нас в драм-кружке 8 спортсменов. Значит, драм-кружок, пересечение спортсмены. Это получается их там 8 и 3 ученика, которые посещают все 3 кружка, останется 5. Это мы нашли пересечение вот соответствующих кружков. То есть количество учащихся, которые посещают 2 кружка. Ну, давайте, чтобы нам удобно было, нам сказано здесь решить задачу с помощью диаграммы Эйлера-Венн. Поэтому будем рисовать круги Эйлера-Венн. Их у нас будет 3, так как 3 кружка у нас. Так, это кружок, драм-кружок, хор и спорт-секция. И по условию у нас в 3 группах 70 учеников. Так, из них 27 это в драм-кружок ходят. Поют в хоре 32 ученика. Спортом занимаются 22 ученика. И есть у нас еще, вот видите, все 3 кружка посещают 3 ученика. Значит, пересечение всех этих 3 множеств на пересечении мы ставим 3. Дальше мы определили, что в драм-кружок и хор посещают у нас 7 учеников. Хор и спорт-секцию посещают 3 ученика. Драм-кружок и спорт-секцию посещают 5 учеников. Теперь нам осталось поскольку учеников посещают только драм-кружок, поют в хоре и увлекаются спортом. Но для этого мы выполним следующие действия. Значит, будем определять количество учеников, которые ходят только в драм-кружок. Для этого от общего количества 27 мы отнимем количество 7 учеников, которые в драм-кружок и в хор ходят, плюс количество учащихся, которые посещают и спорт-секции, и драм-кружок, затем количество 3 учеников, которые посещают у нас все 3 кружка. Так, вычисляем. 12, 15, 27 минус 15 это 12. 12 значит у нас учеников посещают драм-кружок.
Так, теперь давайте попробуем определить количество учащихся, которые поют только в хоре. Общее количество это 32. Должны отнять 7, которые посещают и драм-кружок, и хор. Количество 3, которые посещают и спортсекцию, и хор. Так, и 3 количество учеников, которые посещают все 3 кружка. Значит, это у нас будет 10, 13, 19. Теперь определим количество учеников, которые увлекаются спортом. Значит, от 22 нам надо отнять 5 драм-кружок и спортсекция, 3 спортсекция и хор, и плюс 3 количество учеников, которые посещают все 3 кружка. Это будет у нас 11, 22 минус 11, 11. Таким образом, мы определили количество учеников, которые занимаются только в драм-кружке, только поют в хоре, только увлекаются в спортсекции. Теперь попробуем ответить на вопросы. Сколько учеников не поют в хоре, не увлекаются спортом и не занимаются в драм-кружке? И мы знаем по условию, что у нас 70 учеников. Надо, значит, отнять от 70 количество всех учеников, которые посещают по условию, значит, данные кружки. Это 20, это 12 в драм-кружок. Так, давайте мы запишем сюда, чтобы удобно было. 12, и тут у нас 11. 12 в драм-кружок ходят, поют 19 в хоре, увлекаются спортом 11. Так, плюс драм-кружок плюс хор это 7, драм-кружок плюс спортсекция это 5, спортсекция и хор это 3. И еще 3 ученика, которые посещают все 3 кружка. Попробуем вычислить. 19 плюс 11 30, плюс 12 42, плюс 7 49, 54 60. Значит, от 70 отнимаем 60, это будет 10. 10 учеников у нас не ходят в драм-кружок, не посещают спортсекцию и не поют в хоре. Так, тогда получается у нас из 70 60 учеников посещают вот эти 3 кружка. Значит, следующий вопрос. Сколько учеников занимаются только спортом? Конечно, только спортом занимаются 11 учеников. Здесь, значит, мы ответили на пункт А. Теперь пункт Б. Это 11 учеников. Следующий вопрос. Сколько учеников посещают драм-кружок и поют в хоре, но не увлекаются спортом? Ну, давайте вычислим. Так, это С. Ходят в драм-кружок и в хоре поют, но не увлекаются спортом. Значит, получается драм-кружок плюс хор и плюс и в драм-кружок ходят, и в хоре поют. Это у нас 7. 31, всего 38 учеников. Это у нас посещают кружки драм-кружок и хор. Так, следующий вопрос. Так, сколько учеников посещают драм-кружок? Ну, на это мы можем легко ответить, потому что мы уже определили. Это 12. Драм-кружок ходят 12 учеников. Вот таким образом мы решили это задание, выполнили.